Король Карл – монарх, долгое время поддерживавший королевские традиции, и порядок сделал шаг, который заставил его королеву-супругу Камиллу потерять дар речи. В результате самого неожиданного поворота событий Камилла была исключена из завещания короля, что привело к цепочке событий, которые никто не мог предсказать. Для Камиллы это был не просто юридический вопрос, это было глубоко личное. Ее потрясло не только то, что она осталась без завещания, но и то, какой глубокий раскол в семье вызовет это решение. На протяжении многих лет Камилла была рядом с Чарльзом, переживая его взлеты и падения, а теперь она оказалась в стороне от его последних желаний. Что могло привести к такому шокирующему решению? Какие семейные отношения были в игре и как это повлияло на отношения Чарльза и Камиллы? Следите за новостями, чтобы узнать шокирующие подробности шокирующего решения короля Чарльза, которое заставило Камиллу потерять дар речи. Неоднозначный инцидент на королевской вилле. Королевская вилла с богатой историей – это не просто собственность, а символ наследия монархии. Действия Камиллы, якобы отступившей от установленных протоколов, были расценены как подрыв ценностей учреждения. Для короля Чарльза этот инцидент послужил тревожным сигналом. Как лидер монархии, он столкнулся с растущим давлением, требующим разобраться в ситуации и подтвердить свою приверженность справедливости и честности. Исключение Камиллы из завещания произошло не в одночасье. Напряжение за кулисами нарастало уже довольно долго, и все они, казалось, сошлись на противоречивом инциденте, который потряс королевскую семью. Несколькими месяцами ранее королевская вилла – собственность, передававшаяся из поколения в поколение монаршей семьи, стала центром скандала. Камилла, которая занималась управлением многими королевскими поместьями, якобы взяла дело в свои руки в отношении этой виллы. Несмотря на то, что король Чарльз сказал, что вилла должна оставаться в совместном владении королевской семьи, Камилла пошла дальше и захватила ее в свое личное пользование, фактически исключив ее из королевской собственности. Причина была проста. Она считала, что эта собственность должна принадлежать ей, чтобы наслаждаться ею без постороннего вмешательства. Ее действия были признаны не только несанкционированными, но и незаконными, поскольку вилла предназначалась для проведения собраний и мероприятий королевской семьи. Решение Камиллы захватить поместье и сделать его своим личным убежищем, не посоветовавшись с Чарльзом или членами семьи, было расценено как нарушение королевского протокола. Этот инцидент стал предметом разногласий в королевской семье. Многие восприняли его как прямой вызов институту и его давно установленным правилам. Чарльз, как и подобает монарху, не мог проигнорировать это нарушение доверия. Это решение сильно повлияло на его сознание и определило его выбор, когда пришло время составлять завещание. Этот смелый шаг не понравился многим членам семьи, но никто не пострадал больше, чем принцесса Анна, которая была тесно связана с управлением королевскими владениями и ожидала, что с ней будут советоваться при принятии любых важных решений, касающихся их распределения. Принцесса Анна. Эта вилла не принадлежит ей, частным образом заявила Анна. Она принадлежит монархии, а не кому-то одному. Принцесса Анна, известная своей бескомпромиссностью и приверженностью традициям, посчитала это прямым вызовом королевским протоколам. Для нее это был не просто вопрос собственности, а уважение к королевскому наследию и беспокойство о роли Камиллы в семье. Критики утверждали, что ее поступок плохо отразился на монархии, разжигая общественные дебаты о том, правильно ли она выбрала королеву-консорта. Для Чарльза этот инцидент стал поворотным моментом, подтолкнув его к решению, которое изменит семейную динамику и будущее Камиллы так, как никто не ожидал. Роль принцессы Анны в принятии решения королем Карлом. Анна наблюдала за растущим напряжением в семье, особенно между Камиллой и остальными членами королевской семьи. Она воочию видела, как действия Камиллы, особенно ее неоднозначный шаг по захвату королевской виллы, подорвали доверие в семье. Анна была не из тех, кто позволяет личным отношениям затуманивать ее рассудок. И когда пришло время пересмотреть завещание Чарльза, она знала, что это должно быть сделано во благо монархии. Вмешательство Анны пришлось на критический момент.
Как один из самых уважаемых членов королевской семьи, ее мнение имеет вес, особенно для Чарльза. Источники предполагают, что Анна сформулировала свои аргументы не как личные нападки на Камиллу, а как необходимый шаг для защиты института. Она подчеркнула важность сохранения наследия монархии и обеспечения того, чтобы ее активы распределялись таким образом, чтобы отражать ценности короны. По мере развития ситуации между Камиллой и королевской семьей принцесса Анна, сестра Чарльза, стала играть все более активную роль в консультировании брата по вопросам королевского управления. Анна, известная своим несерьезным подходом к королевским обязанностям, была обеспокоена растущей напряженностью в семье и стабильностью монархии в будущем. Сообщалось, что Анна, зная о том, что здоровье короля Карла вызывает все больше опасений, взяла на себя смелость предложить переработать его завещание. Но речь шла не только об обновлении положений о будущих королевских обязанностях. Анна предложила исключить Камиллу из основных частей наследства. Как сообщается, после инцидента на вилле принцесса Анна предложила Чарльзу пересмотреть завещание, чтобы обеспечить стабильность будущего монархии и гарантировать, что королевские активы останутся под непосредственным контролем семьи. В недавнем интервью она сказала, что иногда поступать правильно означает принимать трудные решения, даже если это означает расстраивать людей. Монархия превыше всего, и это то, что мы не можем игнорировать. Растущие опасения принцессы Анны по поводу действий Камиллы не закончились на вилле. По мере того, как старшие члены королевской семьи становились старше, Анна начала всерьез задумываться о будущем монархии и, что еще важнее, о том, как влияние Камиллы может повлиять на ее будущее. По ее мнению, любые решения, касающиеся наследия и собственности королевской семьи, должны быть закреплены таким образом, чтобы предотвратить дальнейшие споры, особенно в свете вопросов, связанных с действиями Камиллы. Говоря словами принцессы Анны, нам нужно завещание, которое будет служить монархии, а не одному человеку. Будущее короны должно быть на первом месте. Анна утверждала, что это предотвратит любые будущие осложнения, особенно в отношении королевских владений и активов, которые становятся все более спорными. Ее совет был прямолинеен, но он имел вес. Принцесса Анна в очередной раз заявила, что монархия не может быть разделена из-за личных интересов. Должна быть ясность в том, кто чем владеет, и ни один человек не должен быть выше института. Камилла, хотя и была доверенной супругой, переступила границы королевских традиций. Этот поступок в сочетании с растущими опасениями по поводу ее контроля над королевской собственностью привел принцессу Анну в состояние повышенной готовности. Напряженность в отношениях между Анной и Камиллой уже много лет подчеркивается в королевских кругах, причем Анна, по слухам, считает Камиллу меркантильной. Эта история в сочетании с противоречивыми решениями Камиллы могла подтолкнуть Анну к тому, чтобы повлиять на выбор Чарльза в пользу новой редакции завещания. На самом деле Анна открыто говорила о своем недовольстве видением ее братом уменьшенной монархии, что позволяет предположить, что она могла бы выступить за эти изменения в соответствии со своими ценностями стабильности и ответственности. Очевидно, что принцесса Анна, скорее всего, была бы непреклонна в своей позиции, поскольку исторически придерживалась своих взглядов на поддержание королевских традиций в порядке. Позиция Анны также подчеркнула различия в том, как она и Камилла подходят к своей роли. Если Анна посвятила свою жизнь королевским обязанностям с неутомимой трудовой этикой, то более расслабленный подход Камиллы часто вызывал критику. Это столкновение взглядов подчеркнуло более широкую напряженность в семье, сделав вмешательство Анны ключевым моментом в процессе принятия решения королем. Изменение взглядов Карла. Королю Чарльзу было нелегко принять решение об исключении Камиллы. Он провел с ней десятилетия, вместе переживая личные и общественные бури. Король Чарльз всегда гордился своей верностью Камилле, но в этот момент он был вынужден сделать выбор между личной преданностью и благом монархии. Однако события, связанные с инцидентом на вилле, похоже, заставили Чарльза пересмотреть свои отношения с Камиллой, по крайней мере, с точки зрения ее роли в наследии королевской семьи.
Чарльз, который всегда ценил традиции, почувствовал давление, связанное с сохранением целостности монархии. Нарушение Камиллой королевского протокола задело его за живое. Он начал воспринимать будущее монархии как нечто, что необходимо защищать не только от внешних угроз, но и от внутренних разногласий. Его решение, каким бы болезненным оно ни было, казалось отражением смены приоритетов. Его внимание теперь было сосредоточено не только на личных отношениях, но и на обеспечении стабильности короны для будущих поколений. Когда Чарльз сел за стол с Камиллой, чтобы обсудить свое завещание, она даже не подозревала, что ее ждет. По словам источников, близких к королевской семье, Камилла была ошарашена, когда Чарльз сообщил, что решил полностью исключить ее из своего завещания. Ее реакция – она потеряла дар речи. «Я никогда не думала, что он так поступит», – сказала Камилла, пытаясь осмыслить происходящее. Для короля Чарльза это решение далось нелегко. Он всегда яростно защищал Камиллу, особенно после всего, что им пришлось пережить вместе. Но давление внутри семьи, особенно со стороны Анны, стало невозможно игнорировать. Король Карл разрывался. С одной стороны, он хотел почтить память жены и ее вклад в его жизнь. С другой стороны, Анна и другие советники напоминали ему, что будущее монархии поставлено на карту. Семья была глубоко расколота, и Чарльзу предстояло сделать выбор. Позволит ли он своей привязанности к Камилле и дальше влиять на его решение или предпочтет стабильность монархии своим личным связям? Это решение также отражает более широкую картину перемен, произошедших во время правления Чарльза. Чарльз четко обозначил свои цели – от упорядочивания монархии до придания ей модернизированного вида. Однако исключение Камиллы вызвало жаркие споры. Был ли это необходимый шаг, или он обнажил более глубокие трещины в их отношениях? В любом случае, стены дворца гудят, а мир наблюдает за происходящим. Неверие Камиллы. Когда Камилла узнала о том, что ее исключили из завещания короля Чарльза, она, как сообщается, потеряла дар речи. Ее реакция была не только шоковой, но и предательской. На протяжении многих лет она была верным партнером Чарльза, работая бок о бок с ним, выполняя свои королевские обязанности и поддерживая его в напряженной общественной жизни. То, что теперь она оказалась исключена из его последних планов, стало для нее ударом, которого она не ожидала. Но еще более шокирующим решением короля Чарльза исключить Камиллу стало внезапное изменение его приоритетов. Исторически сложилось так, что Чарльз всегда ставил интересы Камиллы на первое место, часто защищая ее, когда другие члены семьи критиковали ее. Однако похоже, что после многих лет компромиссов и шепотом обсуждаемых семейных разногласий, Чарльз начал понимать, что долгосрочное выживание монархии важнее личных желаний. Но не только Камилла была ошеломлена этим решением. Мнения членов королевской семьи разделились. Одни считали, что исключение Камиллы было необходимым шагом для сохранения будущего монархии. Другие же полагали, что это было суровое решение, учитывая ее роль в поддержке Чарльза. Когда решение было окончательно принято и новое завещание вступило в силу, реакцией Камиллы было ошеломленное молчание. Она потеряла не только свое место в наследии Чарльза, но и влияние в королевской семье. Личное предательство, которое она почувствовала, было ощутимым, и хотя она старалась сохранять самообладание, было ясно, что такого удара она не ожидала. Камилла при всем ее влиянии стала обузой в глазах Чарльза. Ее действия в отношении виллы привели к расколу в семье, который больше нельзя было игнорировать. Совет Анны, казалось, попал в точку. И впервые за время своего правления Чарльз поставил институт монархии выше личных отношений. Камилла всегда считала, что ее положение надежно. В конце концов, она была королевой-консортом, женщиной, которая помогла Чарльзу пережить самые трудные годы. Она считала, что их партнерство незыблемо, что она слишком неотъемлемая часть его жизни и монархии, чтобы что-то могло поставить ее место под угрозу. Но это решение стало прямым вызовом всему, на что она привыкла рассчитывать. В частной беседе Камилла, как говорят, боролась со своими эмоциями. Ее место в королевской семье всегда было шатким, но это решение, казалось, подвело четкую черту.
Действительно ли ее отношения с Чарльзом сводились к выполнению королевского долга, или же это была любовь и личная связь? Реакция прессы и общественности. Когда новость о шокирующем решении короля попала в СМИ, общественность оказалась в вихре догадок. Как Чарльз, который уже много лет женат на Камилле, мог решиться на такой резкий шаг? Действительно ли это связано с инцидентом на вилле, или за этим скрывается нечто большее? Пресса быстро подхватила семейную динамику. Королевские эксперты начали анализировать ситуацию, предполагая, что действия Камиллы нанесли непоправимый ущерб ее положению в королевской семье. Некоторые задавались вопросом, не повлияло ли на решение Чарльза стремление принцессы Анны к стабильности, в то время как другие предполагали, что король сделал этот шаг, чтобы дистанцироваться от любых будущих противоречий. Источники, близкие к Камилле, утверждают, что она пыталась образумить Чарльза, доказывая, что ее действия в отношении виллы были в интересах монархии. Она пыталась объяснить, что действовала исключительно из чувства ответственности, считая, что собственность должна быть использована по максимуму, но Чарльз был непоколебим. В общественном мнении мнения разделились. Одни сочувствовали Камилле, другие считали, что Чарльз сделал правильный выбор, обеспечив стабильность монархии в будущем, что имело большие последствия для королевской семьи. По мере того, как оседала пыль после этого королевского скандала, становилось ясно, что шокирующее решение Чарльза было частью более масштабных изменений в том, как монархия будет действовать в будущем. Под влиянием личных отношений и под давлением долга Чарльз сделал выбор, который означал отход от традиций. Чарльз всегда был защитником Камиллы, но в этот раз ему пришлось сделать непростой выбор, рассказал близкий доверенный человек королевской семьи. На кону стояло будущее монархии, и он понял, что иногда даже любовь нужно отложить в сторону ради общего блага. Для королевской семьи это решение имело глубокие последствия. Оно ознаменовало начало новой главы, в которой будущее монархии будет зависеть не только от личных связей, но и от стратегического сохранения королевских активов и стабильности. Исключение Камиллы из завещания короля подчеркнуло хрупкий баланс между верностью и долгом, любовью и наследием. Переработка завещания стала не просто юридическим вопросом. Это был стратегический шаг, призванный обеспечить выживание монархии в постоянно меняющемся мире. Она понимала, что монархии необходимо адаптироваться, но адаптироваться таким образом, чтобы сохранить свои основные традиции. Решение исключить Камиллу из важных положений было принято нелегко, но Анна считала его необходимым. Другие члены семьи также отреагировали бы на это по-разному. Принц Уильям, всегда заботившийся о сохранении единства семьи, мог выразить неодобрение публичным характером решения, предпочтя более приватное урегулирование. Пока монархия приспосабливалась к новой реальности, одно оставалось ясным. Место Камиллы в королевской истории будет навсегда изменено, как и ее отношения с семьей, за членство в которой она так боролась. Одним из самых острых вопросов, которые поднимала Анна, было растущее влияние Камиллы на королевские активы, в частности на виллу. Ее действия вызвали недоверие среди членов семьи, и для Анны это было неприемлемым нарушением доверия. Завещание должно было отражать не только отношения внутри семьи, но и более широкое видение будущего монархии. Что дальше ждет Камиллу и королевскую семью? После этого шокирующего решения будущее Камиллы в королевской семье остается неопределенным. В то время как она продолжает выполнять свои публичные обязанности вместе с Чарльзом, вопросы о ее роли за кулисами остаются. Останется ли она надежным партнером короля, или это решение ознаменует изменения в их отношениях? Однако для принцессы Анны это решение было воспринято как необходимый шаг для сохранения целостности монархии. Влияние Анны в этом вопросе нельзя недооценивать, поскольку ее беспокойство о будущем монархии, похоже, сыграло решающую роль в принятии Чарльзом решения. Для короля Карла предстоящий путь также будет непростым. Его решение уже вызвало волнение в королевской семье, и последствия могут иметь долгосрочные последствия для имиджа монархии. Но пока остается открытым вопрос, было ли решение Чарльза необходимым шагом для будущего короны, или же это был резкий разрыв партнерства, построенного на многолетней верности
Только время покажет, как это шокирующее решение повлияет на будущее британской монархии.